На ремонте Saab FND модель А520. Съемка после ремонта. Может, у кого-то такая же проблема будет. Значит, сабвуфер работает минут 15, потом исчезают басы. То есть Saab не работает, сателлиты работают. Хозяин уже заменил выходной усилитель, ничего не помогло. И в итоге принес мне. А проблема вся вот в этой вот блохе. Вот она на плате находится. Это предусилитель для сабвуфера. При нагревании во время работы минут 15 он перестает работать. И идет гул такой своеобразный. А то и вообще ничего. Заменил. Все, сейчас уже работает как положено. Пользуйтесь.